У них у всех бизнес, у меня нету. Почему? Первое, что мы, конечно, после того, как посидели в баре, начали гуглить холодильники для цветов. Стоит поднять участие малого бизнеса в экономике в Беларуси, и это будет реально другая страна. У меня бизнес по залету. А у нас же сначала выписываешь штраф, а потом уже как бы... Да, это, кстати, тоже. Счетный факультет нархоза – это кузница не только бухгалтеров, а супер творческих людей, которые бегут Абсолютно, от этого абсолютно. всего. Мне было очень страшно терять деньги, которые я получал в айтишке. Но поляки даже говорили, что мы вам больше завидуем, потому что у вас будет прям все хорошо. Я хотел полепить. Можно я полеплю? Его сын сидит в комнате и говорит: пап, ты можешь из комнаты выйти? У меня сейчас митинг, я тестирую программы, и мне нужно поговорить с моими заказчиками. Сыну 12 лет. Бывали очень плохие месяцы, когда деньги прям не зарабатывались и оплатить нужно было, поэтому... А чего он там не сидится в IT? Нету культуры воспитания предпринимателей, то есть в школах это все душится очень сильно, то есть дети, как бы, если мы сравним, например, не знаю, со Штатами, даже в Польше здесь есть много и кружков, и даже в школах тебе не страшно ошибаться, тебе не страшно делать какие-то ошибки и вставать и что-то делать по новой. Я никогда ни на кого не работал. Население белорусское, оно не очень понимает вообще, что это такое, этот малый бизнес. Да? Мы в баре разговаривали о том, что типа хочется, уже не работать ни на кого, а сделать что-то свое. Когда у меня друзья, например, открывают какое-то свое дело, я стараюсь быть первым клиентом. Прямой вопрос. Жалеешь, что ушел из IT? Но в бизнесе ты никогда не знаешь, что будет дальше. Малый и средний бизнес. Мне всегда казалось, что это очень скучная тема. Но на самом деле, когда ты читаешь какую-то литературу, и вдруг выясняется, что в сельском хозяйстве стран Азии самыми эффективными являются хозяйства, у которых там по 5-7 гектар земли, то ты понимаешь, что что-то тут не так. Надо бы как-то подойти к этой теме веселее. И поэтому сегодня мы перетрем эту тему с моими гостями, которые не понаслышке знают, что такое малый бизнес. И к слову сказать, наверное, именно малый бизнес может стать вот этим ключом к будущему процветанию Беларуси. Сегодня у нас на столе творог. Это значит, что это завтрак. И это значит, что это сырники. Как готовить сырники? По-моему, это второй по значимости спор после того, как готовить драники. Я, к слову сказать, сторонник того, чтобы мы все оладьи называли драниками. Ну, драники из тыквы, драники из кукурузы, драники из картошки. Может быть, даже и сырниками как-то переименуем. Драники из творога, например. Будет очень по-белорусски. Вот сегодня у нас драники из творога. И мой первый гость Иван Уваров. Любопытная история. Человек, который занимался очень много лет IT. Очень даже продвинулся там, и до руководящих постов, и очень много работал. И вдруг 1,5 года назад он полностью меняет вектор. И со своими компаньонами, партнерами, друзьями создают доставку цветов. Ты готовишь? Да. Отлично. А что любишь готовить? У меня был странный путь с готовкой. В детстве я всегда готовил все сладкое. Ну почему? Тут ничего странного, знаешь. И мне казалось, что больше я ни на что не способен, но пару лет назад, наверное, я открыл для себя что-то более сложное, чем сладкое. Хотя говорят, что сладкое вообще сложно. Самое сложное, да. Это близко к химии. Но я открыл для себя и мясо, и рыбу. Короче, готовлю все. Больше люблю азиатскую. Белорусские драники из творога ты готовишь? Ну, драники нет, но сырники, да. Да. Творог, кстати сказать, я всегда покупал на Комаровке. 10 лет у одного и того же человека. Очень вкусный творог. Прям такой, но он такой жирноватый, знаешь, такой прям деревенский, крутой. Ну, по моим рецептам творог и должен быть для сырников прям жирноватый. А он должен быть, по моим рецептам, он должен быть сухим, понимаешь? То есть, более того, он отжимается, да, потому что иначе он не держит форму. А для этого есть лайфхак.
Да, это и есть лайфхак, потому что стереотипно как раз хочется такого из жирного творога, что кажется, что будут сочными, но теряется вот эта и зернистость, и вот эта деревенскость, назовем ее так, она как бы пропадает, и форму не так они держат. Ну вот так, грамм 600 положим. Вот эта история, да, о том, что должно быть задействовано в малом и среднем бизнесе 50% приблизительно, 50% экономики должно состоять из малого и среднего. А в идеале, если бы там работало 60% населения. Да? И получается, что ты такой, да, действительно, это же... Тогда получается немножко другой баланс, да, потому что в Беларуси это 25% экономики. И ты вот такой человек, который... понимает, что такое малый бизнес. Как я понимаю, ты это понимал и работая в IT, и работая сейчас в цветочном бизнесе. Ну, слушай, в IT, мне кажется, что нет. Я про это не думал, потому что в IT хорошие зарплаты до малого бизнеса. И в целом, меня не особо волновало. При этом, мне кажется, что когда я работал в IT, я максимально много пользовался как раз услугами малого бизнеса. Получается так, ты работаешь в IT, и тебе нужны услуги каких-то сторонних... Ну, конечно, я же пользуюсь там и стрижками, то есть парикмахерские, все это про малый бизнес, и, ты не ходишь в какие-то большие компании, которые там на потоке стригут, а ты идешь к какому-то проверенному человеку, которого ты там давно знаешь, который тебе посоветовали друзья, и ты у него стрижешься, как все, мои друзья. Это как пример, в смысле, со стрижками. Я положил 2 желтка, теперь туда 2 ложки больших сахара и 2 больших ложки муки. Вот такой вот рецепт. Муки бы, конечно, побольше я положил. Но у меня и творог жирнее был. Проверь, а? У меня и творог жирнее был, так что в моем случае это оправданно было. Как ты вдруг резко поворачиваешь из IT, причем там, как я понимаю, у тебя все было достаточно успешно. Ну да, я получил хорошие деньги, и все было в этом. Хорошие американские деньги. Американские, да. Американские точно. Инвесторы были с Америки. И ты так получаешь свои хорошие деньги, работаешь, занимаешься тем, что тебе нравится, и вдруг ты так развернулся от денег, от этого всего, куда-то пошел. Но это было не вдруг. Мне кажется, что из-за того, что я уже больше 10 лет работал дизайнером, у меня в какой-то момент началось выгорание классическое. Сначала я думал, что мне просто перестало интересно заниматься именно дизайном. Ты думаешь, что выгорание – это не придуманная история? Что это реальность? Я несколько раз за свою жизнь выгорал, и я в это верю. И мой психотерапевт тоже. Или он меня убедил в этом. Да, наверное. Вот. И я думал, что я просто устал от профессии, а потом, когда последний год дорабатывал в компании, я ушел на фриланс. И, наверное, вот эта корпоративная история, и когда ты начинаешь работать один, легче, особенно на фоне выгорания, или нет? Да, легче. В смысле, потому что я сам себе контролировал все, всю работу, все свое время. Потому что когда ты работаешь в офисе full-time, то есть это недоступно, к сожалению. И пока я сидел на фрилансе, я понял, что на самом деле я устал не от дизайна, а от того, что я работаю на кого-то. Да, это правда. Вот, и я в 21 году ездил в Барселону, встречался с другом там, и мы в баре разговаривали о том, что хочется, уже не работать ни на кого, а сделать что-то свое. Из-за того, что у меня там был богатый опыт в айтишке, я думал, что я буду делать что-то айтишное. Это очевидно. Конечно. Но, это же не просто так приходит. Должна появиться какая-то идея, что нужно сделать. А вообще не было тут мысли, мысль просто... Я просто не хотел работать на кого-то, потому что меня это жестко ограничивало. Мне хотелось сделать что-то свое, за что я буду сам ответственен. Хочешь, я тебе скажу про себя один факт, и ты скажешь: о, класс. Хочешь, я тебе скажу про себя один факт, и ты скажешь: о, класс. Я никогда ни на кого не работал. О, класс. Но я не знаю, хорошо ли это. Мне кажется, что работать на кого-то тоже классный опыт.
Ну, я, например, служил в армии. 2 года. Работал. 2 года. Точно работал на кого-то. Даже не знаю на кого. Потом просто мы съездили с подругой на концерт в Катовице. И после концерта пошли в бар. И она такая говорит: Вань, у меня тут появились деньги. Типа, хочу открыть цветы по подписке в Варшаве. Она увидела какую-то рекламу в Инстаграме про то, что в Минске еще типа есть такой сервис «Подписка на цветы», когда тебе просто регулярно приезжают цветы домой раз в пару недель. А я всегда любил вообще цветы. У меня всегда дома были цветы, и живые, и горшечные. У нас вся семья тоже на этом, и тоже сейчас пользуемся такой услугой. Да, в Лондоне это очень распространено. Очень распространено, потому что люди хотят всегда иметь дома живые цветы, и ты не заморачиваешься, ты сразу подписался и получаешь всегда свежие, никаких тебе не надо ходить в магазин и так далее. Да, в Лондоне, Лондон вообще стал самой первой городом, где вот это все начало развиваться. Чтобы продавать цветы, нужно делать классный визуал. Ну, конечно. Да, безусловно. Вот. Ну и мы так сошлись. Первое, что мы, конечно, после того, как посидели в баре, начали гуглить холодильники для цветов. Не флористов, если что, учитывая, что у нас не было опыта флористики вообще никакого. Короче, мы начали все это гуглить, и быстро как-то все завертелось. И там спустя 3 месяца мы вот открыли, нашли флориста. Давай тогда вот о главном, о проблемах. О проблемах так. Проблемы бывают разного рода. Начиная от какой-нибудь операционки, заканчивая тем, что налоги в Польше достаточно высокие. Хоть и для старта бизнеса есть всякие специальные условия для того, чтобы там можно меньше было платить налогов и всего такого. Но в целом, по ощущениям, когда только мы там начали платить первые налоги, было ощущение, что я же работал в IT и в СНГ, и там никто не думает про то, что ты платишь налоги. За тебя это платит работодатель. Ну, да. А тут пришлось уже самому считать, сколько мне нужно заплатить каких налогов. И я, конечно, обалдел от того, как много этого нужно здесь сделать. Но при этом это в Польше очень хорошо видно, в смысле, на деле. То есть только развитая инфраструктура. Тут этих держиморд еще нет налоговых, которые в Беларуси. Да. И никто тебе 100 раз посоветует, как это решить, твои проблемы. А у нас же сначала выписываешь штраф, а потом уже Да, это, кстати, тоже. В этом плане здесь более все толерантно и милосердно, скажем так. Ты же себе представляешь, да, и прекрасно понимаешь, что такое малый бизнес в Беларуси, и сейчас уже понимаешь, что такое малый бизнес в Польше. В чем эти различия? Слушай, я бы не сказал, что я прям очень хорошо понимаю, как устроен малый бизнес в Беларуси, потому что у меня не было малого бизнеса в Беларуси, но при этом я могу что-то понимать, исходя из новостей, которые прорываются в меня и все такое. Мне кажется, что главный вопрос в том, что как будто бы о малом бизнесе в Польше больше заботятся, больше поддерживают. Да, это есть такая история. Когда был в 2008 году был всемирный кризис экономический, и совершенно жуткий, да, когда просто там останавливались авиакомпании, когда все просто могло накрываться. И в это время 2 страны в Европе этого кризиса практически не ощутили. Это были Кипр и Польша. Причем Кипр по очевидным причинам, из-за того, что там были русские деньги, закачивались в то время очень активно. И эта банковская система их перерабатывала. Да? А вот Польша прошла этот кризис классно из-за того, что вся экономика была под абсолютным доминированием малого и среднего бизнеса. Получается, что поляки даже не ощутили по покупательской способности. Они как покупали все, так и покупали. И, в принципе, экономика как работала, так и работала. И вот это, конечно, такое, знаешь, как ты вдруг понимаешь, что ведь белорусская история могла бы быть такой же. Особенно учитывая, что мы стартовали, Беларусь и Польша, в принципе, с одинаковых позиций, но поляки даже говорили, что
мы вам больше завидуем, потому что у вас будет прям все хорошо. Но все хорошо не стало. И у меня ощущение, что вот это и есть ключ основной к успеху. Это то, что стоит поднять участие малого бизнеса в экономике в Беларуси, и это будет реально другая страна. Ну, мне кажется, что ключ не только в этом. Ну, это безусловно. Но я, ну, типа, из-за того, что я пользуюсь услугами малого бизнеса и сам, ну, типа, сейчас основатель такого, то я могу понимать, что в малых бизнесах люди, типа, сильно гибче, и они могут сильно креативнее, идеальнее, лучше предлагать услуги для, ну, типа, для жителей города. Вот смотри, ты работаешь в айтишке. Это же мечта белоруса. Айтишка, после айтишки Зыбецкая, после Зыбецкой своя недавно купленная квартирка. То есть, ну как-то все хорошо. Это же, в принципе, для Беларуси это очень знаковая история вообще. IT, да, то есть и уходить оттуда, я вообще, честно говоря, мало знаю, чтобы кто-то уходил. Да блин, я тоже не собирался уходить прям совсем. Ну, то есть, когда мы придумали этот цветочный, я думал, что это будет сайт-проектом. Ну, типа, я просто буду там параллельно фрилансу заниматься им, потому что, ну, мне было очень страшно терять деньги, которые я получал в айтишке. Ну, типа, Абсолютно. Это прям очень страшно было, когда ты несколько лет живешь в достаточно хорошем комфорте, потом полностью от этого отказываться, это тяжело. Вот. Но постепенно стало приходить понимание, что, во-первых, там, мне интересно заниматься цветами. Я, ну, типа, понял, что просто мне нужно постепенно уходить. Я уходил в течение года, постепенно отрывал себе проекты какие-то айтишные. Ну и вот только в этом году, в начале этого года, я полностью отказался от всего айтишного и остался в цветах. И тут же еще, знаешь, какая штука, что одно дело, ты сидишь со своими цифрами в IT и с дизайном и так далее, а тут реальный цветок, который завтра завянет. Да, это то, что когда мне спрашивали друзья, ну как там в твоем бизнесе, я вот рассказывал именно это. Во-первых, потому что обратная связь моментальная, ну то есть ты доставляешь букет человеку, ты сразу же получаешь эмоции. Да, это тебя подпитывает. это офигенно. Это супер заряжает продолжать. В отличие от айтишки, потому что в айтишке в получении фидбэка, ну, типа, от кого-то это очень долго. Да, а иногда невозможно. Иногда невозможно. Вот. И это, конечно, тоже сильно приятный бонус в офлайн бизнесе. Да. Знаешь, что мы сделаем? Я вот так сейчас сделаю. Вот так. Перейду сюда. А ты перейдешь сюда. И готовь уже ты. Я уже, честно сказать, мне как-то уже скучновато готовить. Хорошо. Потому что я тоже, видишь, ухожу из кулинарии в IT. Я хотел полепить. Можно я полеплю? Хорошо, давай, лепи, отлично. Тогда меняемся? Да, меняемся вот так. Вот а ты так. потом поставишь еще и жарить. А я буду разговаривать с тобой. Значит, смотри, жалко не было, что ты уходишь из айтишки, наработав там уже такое количество... Вообще не было жалко точно, было скорее тревожно. Ну, тревожно, это, как я понимаю, только связано с деньгами? Ну да, в первую очередь с деньгами, с тем, что может, ну, в смысле, прогореть в целом история с цветами, потому что... А подушка была Да, безопасна? ну это и спасло. Конечно, это и спасло. Какое это, если не секрет, ну да я не говорю в точных цифрах, но это там десятка, двадцатка, тридцатка, какие-то суммы. Чуть больше десятки было, но это, ну, типа, этого мне хватило... Вот, Не ахти какая подушка, скажи. ну, в смысле, да, этого мне хватило буквально на год, чуть больше. Ну, Ну, я сильно ограничил себя, в смысле, в своих хотелках. Да, но ты же еще жилье снимал. Да, ну, в смысле, не снимаю, конечно. А как десятка может хватить на год? Это же... Ну, в смысле, бизнес же сразу начал приносить какие-то деньги. Ну, то есть я не только на подушку жил, но и на те деньги, которые мы зарабатывали, поэтому... Ну, и как бы, что тут скрывать? В смысле, деньги я занимал тоже у друзей. Ну, типа, еще бы. Ну, в смысле, бывали очень плохие месяцы, когда деньги прям не зарабатывались, и оплатить нужно было, Давай я поэтому... сниму. Готово, нет? Я думаю, да. Готово, нет? Я думаю, да. Ну, про смену давай вектора все-таки коснемся ухода из IT. Не трогай, пусть они... Я просто не знаю, сколько по таймингу здесь нужно. Это индукционные плиты, к ним надо приноравливаться, конечно.
Вот этот переход, да, я так понимаю, что это происходит все-таки, когда люди из IT со своим багажом переходят в некий, из Силиконовой долины в Кремниевую, да? Ну, у меня среди моих знакомых очень много людей так сделали. Да. Угу. Какая основная мотивация? Уйти из айтишки во что-то в офлайновское. Ну, в первую очередь, люди просто устают от разговора с экраном? От разговора с экрана, от того, что они там видят, что они могут улучшить какую-то услугу в каком-то конкретном месте. Ну, потому что сейчас много людей же переехало в другие страны. И я не смогу запараллелить сейчас, поэтому сначала я переверну. Люди, мне кажется, просто, во-первых, видят, что могут что-то улучшить, потому что опыт и багаж знаний из IT очень классно переносится на что-то офлайн. Ну, в смысле, вот у тебя был твой опыт в IT. Это ты сидишь перед экраном, занимаешься своим... рисованием кнопок, разговорами с пользователями, всем таким, да. И все. То есть, и, конечно, потом надо уже идти на Зыбецкую, потому что и на Октябрьскую, потому что уже сил нет, да? Но я не то чтобы в период в IT много тусил, но хотелось, да. Да, ну потому что надо же как-то спускать этот пар вообще. Хорошо. И, естественно, люди разного темперамента, кто-то из них тоже хочет уйти. Они, как я понимаю, не уходят в корпорации. Они тоже открывают какой-то небольшой бизнес-ок, да? Во-первых, мне кажется, что чаще люди уходят в офлайн из корпораций как раз. Потому что в айтишке, по сути, если ты работаешь в стартапе, то ты можешь себя примерно ощущать так же, как ты как будто бы делаешь офлайн бизнес. Потому что все очень быстро, все очень гибко, все очень легко принимаются решения и все такое. Потому что в корпорации это сильно труднее делать. Вот. Но даже из стартапов, мне кажется, люди иногда могут взять и уйти и построить что-то офлайн. Ну, опять же, потому что люди понимают конкретно, как они могут быть полезны в какой-то офлайн услуге. Да, понятно. Прямой вопрос. Жалеешь, что ушел из IT? Я не жалею, но я тревожусь. То есть это разговор про деньги? Это история про деньги и про то, что как будто бы пути назад уже нет. Ну, то есть, почему нет? Господи, ты скажешь, я хочу вернуться и тебе... Не, это история про то, что, учитывая, что я уже почти 2,5 года не занимаюсь полноценно своими обязанностями, которыми раньше занимался, а IT очень быстро развивается, ну, то есть я уже прям отстаю по профессии. То есть я иногда захожу в программу, в которой я раньше работал, я понимаю, что там уже столько добавилось всего. Что это такое? Ну, как будто бы инструмент изучить несложно, инструмент, окей, изучить легко, но когда там я буду собеседоваться, если я захочу вернуться в компанию, то это сразу даунгрейд, ну, типа сильнее. Да. Зачем тогда это делать, если я уже достаточно тут неплохо развился в офлайн истории? Это понятно. Вот, поэтому я не жалею, но я тревожусь. Давай мы уже, поскольку сырники готовы, мы уже переместимся за стол. Давай. И у нас еще будет один гость, а точнее гости. Супер. Мы с тобой приготовили сырники, можем поесть, и у нас вот это место сейчас займет очаровательная девушка, которая прошла путь, похожий с тобой. Я уже понял, что это некая система из IT в офлайн. Я говорю о Лене Смоляк, которая вот и идет к нам. Очень приятно тебя увидеть. Вот мы тут про малый бизнес говорим. Ну, вообще-то, на самом деле, мы собрались со сырников поесть.
Если ты не завтракала? Нет, не Вот успела. поэтому можно смело... Здесь, в этой программе едят, реально. И они не из пенопласта, честное слово. Сметана, ягоды. Супер, спасибо. Вперед, не сидите сиднем. Да, я кофеечку бахну. Знаешь, что любопытная штука? У Вани маршрут его в бизнесе из IT в офлайн. Мгм. И у тебя такой же. Похоже, да. А что вам там не сидится в IT? Ну, я себя не чувствовала, наверное, как-то реализованной. И мне всегда хотелось преподавать, быть учителем. И я все равно это делала всегда параллельно с работой в IT. По вечерам после работы я вела занятия. Сначала в Минске, потом в Варшаве. Языковые, да? Языковые, да, польский язык. И мне это была работа именно для души. Как бы IT меня условно кормила, да, для денег. Вот. Но потом работа для души стала разрастаться, все больше учеников стало приходить, и в какой-то момент я поняла, что я физически уже не тяну 2 работы, и я приняла тот факт, что мне придется поступиться деньгами ради того, чтобы заниматься любимым делом, но потом как бы оно очень выровнялось, и в итоге даже стало лучше. Это такая история с хэппи-эндом. Пока да. Но в бизнесе ты никогда не знаешь, что будет дальше, поэтому... О, да. Для меня, то есть если там в нашем секторе, в белорусском секторе экономики 25% это малый и средний бизнес, а надо, чтобы его стало 50%, мне кажется, что вот это и есть некий ключ к процветанию. Ну, мы оставим за кадром все-таки нынешний, скажем так, политический менеджмент в стране, да? Но вот если условно его нет, да, то вот это вот наращивание, мне кажется, что оно очень круто сработает для белорусов. Ну смотри, люди сейчас все-таки, ну хоть одна цифра есть хорошая, что стало работать больше в негосударственном секторе, чем в государственном. То есть там 51, по-моему, процент. Но это какая-то хоть тенденция, да, и это какая-то обнадеживающая цифра. Но при этом мы говорим о 50%, которые должен составлять в цивилизованной стране частный сектор, а у нас он 25%. Ну, то есть, все равно перекос. И этих же людей никто не держит насильно. Они же могут переходить, да, но они не переходят. Почему? Мне кажется, во-первых, страх, мне кажется, это первый фактор. Проверок, налогов, каких-то там отсутствия огнетушителей, еще чего-нибудь. И, не знаю, вот эти все вещи. Стабильность, да. Да, страх того, что ты теряешь стабильность, условно, потому что когда ты ходишь на работу каждый день, как бы у тебя есть, да, определенное количество денег, ты не можешь больше заработать, но ты себя чувствуешь безопасно. И мне кажется, у нас... нету культуры воспитания предпринимателей, то есть в школах это все душится очень сильно, то есть дети, как бы, если мы сравним, например, не знаю, со Штатами, даже в Польше здесь есть много и кружков, и даже в школах тебе не страшно ошибаться, тебе не страшно делать какие-то ошибки и вставать и что-то делать по новой. Есть разные там практикумы уже с детского возраста, как, например, инвестировать, как там покупать какие-то акции, облигации и так далее. У нас в Беларуси это все очень... Ну, мне кажется, что просто там у нас нарушен вообще принцип ролевых моделей, да, то есть у нас получается, что герой это там условный ОМОНовец. Или, так уж получилось, да. А должен был бы быть предприниматель, по логике, потому что тогда это имеет какую-то логику вообще развития. Да. Ну, мне кажется, что предпринимательство и все эти штуки, это же про свободу в том числе, учитывая, что свобода ограничена и так, ну, да, то абсолютно. нет никакой мотивации у государства делать так, чтобы люди открывали свои бизнесы, потому что это так или иначе приведет к... Ну да, получается, что эти 25% это люди, которые существуют скорее вопреки, да, чем благодаря. То есть, Да. И это жутко. Это жутко. Печально, да. И это еще очень много лет потребуется, чтобы это перевоспитать, дать смелость людям. Потому что, с одной стороны, ты говоришь о свободе, но с другой стороны, это же и ответственность большая. Да, конечно. Потому что большинство людей, к сожалению, боится ответственности. А ты, когда работала в Беларуси, у тебя, ты работала на кого-то? Да.
Ты тогда не хотела открывать свое дело? У меня даже мыслей таких не было. То есть, в принципе, у меня никогда не было мысли, что у меня будет свое дело. Я хотела быть учителем, и все. Потрясающе, на самом деле. При этом чем ты занималась в IT? Сначала в финансах работала, потом бизнес-анализ, и это уже здесь, в Польше, и потом совсем чуть-чуть джуниор-программистом. Я такая, сидишь, занимаешься бизнес-анализом, а ведь мечтала быть учительницей, да? Да, Такая, но я, в принципе, и работала учителем все это это время круто. параллельно. это круто, на самом деле, потому что такая, знаешь, преданность профессии, которая в итоге вылилась в свой собственный бизнес, да? У тебя прям какая-то история для книжки, да, такая все так правильно как-то Может, идет. напишу. Потому что история про то, что человек хочет стать учителем, я давно не слышал. Мне кажется, последний раз я когда учился в школе, слышал, что люди хотели стать учителями. Да, учителем. Ну, потому что, опять-таки, профессия учителя в нашей голове. Да, она относится по-другому, Бог да, такой жесткий. понимается, конечно. Ну, потому что когда словосочетание «служба белорусской учительницы», я тебя не представляю. Я представляю эту женщину с батоном, и она такая на Ещё всё на избирательном участке, она задом прикрывает урну, да. То есть, другая немножко, да, образ. Ролевая модель другая. Видишь? Да. Может, ты все-таки будешь есть? Да, мы старались вообще-то. Да, Даже не спасибо. попробовала. Всё, буду пробовать. Что в вашей жизни есть от малого бизнеса в том смысле, что где вы потребляете малый бизнес? Классный вопрос. И я, когда уже у меня появилась школа, я поняла, какой это большой труд вообще все это организовать, уметь продавать, настроить процессы и нести ответственность за людей, что когда у меня друзья, например, открывают какое-то свое дело, я стараюсь быть первым клиентом. Вот, потому что я понимаю, как это важно. И важно, когда ты видишь первый заказ, это очень большая Ты сейчас мотивация. говоришь, у меня мурашки тут, потому что я понимаю, ну, в смысле, насколько это важно. Он же этого первого заказа ждал вот так на коленях, стоя перед компьютером, да? Когда конкурсовался. Да, вот у меня я супер покупатель друзей, там у меня подружка художница, я покупаю у нее картины, там друг музыкант, я беру у него уроки музыки, то есть какие-то такие вещи. Приятель, и он однажды приходит домой, и его сын сидит в комнате и говорит: пап, ты можешь из комнаты выйти? Он говорит: чего? Он говорит: у меня сейчас митинг, я тестирую программы, и мне нужно поговорить с моими заказчиками. Сыну 12 лет. Вау. И вот что мы ему можем вообще сказать, да? Да, То есть, вы вообще, а где детство? Ну, молодец. по-моему, это и есть детство, потому что он приходит и рассказывает тебе: у тебя программка неправильно установлена на ноутбуке. Почему? Потому что у тебя кулер плохой, тебе нужно, чтобы он охлаждался, я тебе могу Мне переустановить. нужен контакт этого парня. Да, его зовут Добрыня. Потрясающий парень. И старший его брат, который у нас учился в театральной нашей лаборатории, и ему 17 лет было, тот просто сказал: вы не понимаете, что такое искусственный интеллект? Достает телефон. Вот видите, мой папа стоит, да, и с вашим актером, да. Он снимает, нажимает 2 кнопки, кладет, и мы смотрим, а там видео, где стоят папа, актер, а между ними пингвин, который смотрит на него. И мы так: угу. И он сейчас нам помогал во время оперы работать тоже с искусственным интеллектом. Да, и это вот мы этого не видели внутри Беларуси. Ну, ладно, я там давно не был, да, но мы не видели этого. Или мы не присматривались. Может, не присматривались. Как бы вы в себе представили свой бизнес через 10 лет? Будешь начинать? Мне надо подумать. Я боюсь озвучивать. Да, чтобы не сглазить. Я бы хотела, чтобы моя школа стала экзаменационным, не знаю, как, не помню по-русски, осьротким. Место, где можно сдавать госэкзамены, то есть разные сертификаты. Это как бы, по сути, такое лицензирование государства. Да, чтобы мы могли принимать это, чтобы у нас был не только польский язык, и площадки были не только в Варшаве, но и в других городах Польши, и, надеюсь, не только в Польше.
Мгм. Вот. И языки в спектре. Разные. Мгм. Мгм, да. Но при этом мне очень хочется оставить вот эту... у нас традиция, мы возим студентов там в Краков, например, в Гданьск на День воли, именно показывая связь белорусских мигрантов 100 лет, Мгм. 200 лет назад, как вот они жили в Польше условно, как развивались. Или какие-то у нас мы проводим белорусские праздники, там, дяды, Рождество. Вот это хочется сохранить, чтобы все равно люди свои корни помнили, не забывали. Мгм. Вот эту вот как бы сердцевину оставить, не оставаться просто языковой школой, а именно вот с такой душой, которая есть сейчас. Мгм. Ваня, тебя? Да, я подумал сейчас про то, что когда мы придумывали STEM, ну, типа, у нас там одна из главных таких задач, которую мы ставили перед собой, была про то, чтобы поменять вообще у людей мышление про то, что цветы — это не какая-то дорогая штука, Мгм. и что цветы — это вообще... Обязательный атрибут жизни. Это атрибут, который тебе вообще поддерживает твое настроение в течение дня. Когда ты Мгм. просыпаешься и видишь букет на столе, это офигенски Мгм. приятно. Мгм. И вот хочется, чтобы через 10 лет мы это делали не только в Варшаве тоже, Мгм. а на большинстве рынков, и чтобы услуга подписка на цветы Мгм. типа была максимально популярна, так же, как и в Лондоне сейчас, например. Да. И чтобы люди понимали, что цветы — это не... Ну, короче, это не по праздникам. Это без Мгм. повода и Да. без пола, главное. Что Да. и парни, и девушки могут спокойно себе покупать цветы домой и радоваться. Мгм. Да. Когда мечтала быть учительницей, ты что заканчивала? Я вообще заканчивала БГУ, нархоз. Я вообще экономист по образованию. И я там учился. А какой факультет? Учетный. Давайте пятюню. Класс. У нас в группе... Может, у вас Тарковская была, может, помните такую по статистике? Нет, у меня был декан, который, собственно, изобрел учебник по бухучету Буллет. Странный человек, которому можно было сдавать. Его так все любили, что ходили к нему сдавать экзамены по 15 раз. Интересно. И Или видите, как... скорее он так всех... Я любил общаться просто. Я, кстати, вот заметила, что учетный факультет нархоза — это кузница не только бухгалтеров, а супер творческих людей, которые бегут Абсолютно, от этого абсолютно. всего. Это же, там же целая история заложена была внутрь, да, из которой вырастали такие бизнесмены, да, такие Да. крутые. И при этом они же почему-то все финансировали искусство. Я никогда не понимал, потом я уже такой осознал, что ну правильно, там же всякие эти звездные походы, всякая эта история, которая театр внутренний и так далее. И они в этом росли. То есть получается, что они в итоге в свой бизнес привносили вот эту тоже миссионерскую штуку, надо помогать тем, у кого нет денег. Да. Это тоже была красивая история. К слову сказать, нархоз дал огромное количество людей как раз в малый бизнес, потому что все хотели, время же еще было такое, что все хотели создать как что-то свое. И очень много создавалось. Но по независящим от них причинам это же и убивалось. Да, и это, к сожалению, вот там скорее потерянное поколение, если говорить о моих. А у вас скорее найденное. Но вынужденно найденное. Да, но на самом деле оно-то вынужденно найденное, но если бы все понимали, какие за этим следуют бонусы, потому что первое же ведь, что понимаешь, это когда ты перемещаешься, это как раз сначала не о бизнесе, да, а сначала о том, что то есть можно все, то есть я могу просто сесть на скамейке или сесть на травке, достать бутылку вина и вот просто лежать с любимой девушкой и пить вино, да, и такая, можно, а что нельзя? Да там плевать, делай, что хочешь, там занимайся, да. И вот это сразу такое тебе, ты выдыхаешь. И тогда высвобождается сознание для открытия бизнеса. Потому что ты тогда говоришь, так а что, у них у всех бизнес, у меня нету. Почему? Да, но сначала ты даже, мне кажется, сначала не выдыхаешь, ты такой еще шажками такими пробуешь границы, а реально можно? А можно? И только уже потом... Ну вот, как я понимаю, у вас же мысли о создании своих компаний в Беларуси в самой не было. Вообще даже не задумывались. То есть, я никогда не думала, что я буду вообще, что у меня будет бизнес. У меня бизнес по залету просто. Я тоже не думал, что я уйду куда-нибудь из IT вообще. Бизнес по залету — это название для учебника.
Да. по малому предпринимательству. Просто стихийно получилось. Спасибо. С нами были Ваня и Лена. И я надеюсь, что придет время, и Ваня будет подписывать вас на цветы, а Лена будет учить вас разным языкам, если захотите. Причем, может, даже и белорусскому, наконец. Да. Спасибо вам, что были с нами. Спасибо большое. Только что с вами в компании были Лена и Ваня. Ваня приучает людей подписываться на цветы. Это классно, когда тебе, независимо от твоих желаний, при каждую неделю привозят свежие цветы. Это так круто на самом деле. И ты считаешь, что это точно так же важно, как чистить зубы. И он этого добивается. У него уже десятки подписчиков, в том числе корпоративных. Лена преподает польский язык, и в ее школе учится 800 человек. 800 человек. Это люди, которые совсем недавно поменяли свою жизнь и начали этот бизнес. Они уже этого добились. Я скучаю по Минску вот через, я бы сказал, через малый бизнес. Я очень хочу пойти на Комаровский рынок, купить у человека, которого покупал 10 лет творог, купить у него творог. А у зеленщицы купить зелень, которую я покупал ее 15 лет. Я хочу сходить и выпить кофе, но, к сожалению, его уже нет в баре «Лондон». Да? Но это все наша среда, в этом мы живем, и этим мы пользуемся. И мы что-то предоставляем такое, чем пользуются другие. Это тот самый современный мир, который мы еще не пустили в Беларусь. Но это надо делать. И берегите себя, думайте о будущем, а живите в настоящем.